всегда приходит на наши праздники мэр города Витаутас Грубляускас. Labą dieną, mėly klaipėdiečiai, na, tikrai nelabai jaukiai jaučiuosi, kai sako vis svečias. Aš tikrai esu klaipėdėtis ir Klaipėdoje jaučiuos klaipėdėčių, kaip ir jūs visi. Ir kaip klaipėdėtis nuo širdžiai džiaugiuosi šitą puikią šventę, tradiciškai labai šventišku gerų oru ir galimybę sublizgėti visomis nuostabiomis Klaipėdos mieste gyvenančių tautinių bendrijų spalvomis. Ši šventė tikrai verta, juo labiau, kad tai net ir pasaulinės tautinių kultūrų dienos renginių dalis. Todėl nuoširdžiai sveikinu visus esančius čia ir tų, kurių nėra čia, ypatingai jaunuosius šokėjus, dainininkus, visus artistus, kuriems turbūt ši diena yra viena iš svarbiausių metuose. Išeit, pasidžiaugti, pasirodyti. Pamatyti, kaip šoka kolegos ir draugai, tai didžiulė šventė. Nuoširdžiai sveikinu ir linkiu, kad tai pavyktų. Pirmiausia, oro prasme, na ir be abejo, renginio prasme taip pat. Dobrą dieną, uvažiavime klaipėčiai, uvažiavime sagraždani города Клайпеды. Я как-то и не очень ловко себя почувствовал, когда говорит еще один гость. Но я бы не хотел быть гостем в родном городе, как и все вы. Я считаю себя клайпечанином с роду, и это мой родной город так же, как и ваш. И я очень рад гостям, которые к нам приезжают и делают уважение нашему прекрасному фестивалю. Клайпеда сильна очень многими своими возможностями. Но, наверное, одна из тех самых красивых, красочных, духовных, сильных сторон нашего города – это многонациональность, многокультурность и уважение к этому. И я абсолютно уверен, чем больше будет уважение к каждой культуре, чем будет больше уважения для каждых национальных общин, тем сильнее будет наша Клайпеда, тем сильнее будет наш город. И сегодняшний фестиваль – это, наверное, один из самых ярких праздников в течение целого года, когда все эти красочные танцоры, певцы, артисты выходят на сцену себя показать и на других посмотреть. И это прекрасный праздник. Всему миру, Европе, Литве и Клайпеде показывающий, что мы сильны тем, что мы чувствуем себя едиными, единой сильной семьей. Прекрасного праздника, всем вам доброго здоровья и любите свой родной город, наш родной город.